Прочтешь мою душу как книгу, огласишь весь список моих грехов и расскажешь, какой же я был трусливый, что сберечь отношения наши не смог. Ты прочтешь мою душу как книгу и допьешь мои чувства до дна и напишешь, что меня ненавидишь. Но в ответ я скажу, что сильно люблю тебя. Ты прочтешь мою душу как книгу и исправишь в ней нашу главу. Ведь за каждым твоим ненавижу скрыто маленькое люблю.